Владимир. Вы не сказали ваше слово. Да, вы даже расскажите, С нами сегодня откуда заместитель главного редактора православного журнала «Фома» Владимир Жугориков. Это такие книжки в издательстве «Фома» прекрасные детские выпускают. Наши не выкладывают. Замечательные. Вместе придумали это, уже они взрослыми стали. Да, у меня внуки больше всего любят эти книги. Вот, значит, ну что вы теперь? Можно поближе вас. Да, вы сюда вот видите, чтобы, а то там они с этим со столом. Очень хорошо, что, слава богу, получилось в том году сделать проект «Малые города-герои России». Вот. Алексей Михайлович очень помог. И в том же году появились мы здесь, потому что вот сидят потомки Рябковых и Шиловых. Вот. Бабушка наша Ольга Геннадьевна, Геннадия Михайловича Рябкова, дочка, уехала в 16 лет после революции. Вот. И многие разъехались. Сейчас Рябковых двое осталось в городе, насколько я знаю. Михаил Дмитриевич Рябков, вот, и его сестра. Вот. Значит, вот в прошлом году впервые приехали на родину. Очень сильные, серьезные впечатления. Что-то смогли с собой тоже привезти, надеюсь, там что-то для музея пригодится. Вот. Ну и одновременно замечательный проект вместе сделали вот по малым городам. Вот. Значит, это спецвыпуск. И очень рад, что удалось там, благодаря этому спецвыпуску удалось могилу Вахрушева, значит, насколько я знаю, привести в порядок удалось. Вот. За это Алексею Михайловичу особое спасибо. Правильно воспользовался этим. Вот, значит. Но в этом году второй раз. И все больше и больше узнаем, все больше и больше интереса. Вот. Все больше и больше связей восстанавливается. Думаю, что так и будет. Вот. А журнал «Фома», что касается журнала, то мы постоянно пытаемся писать о духовном краеведении, историческом краеведении. Поэтому думаю, что публикаций Вологодск будет еще, Тотемск, Вологодск и так далее. Будет еще много. Вот. Еще с того города с Череповцом, со звонарями задружились. Они приезжали в том году. Вот. Ну вот так. Спасибо. Все, спасибо вам. Читайте журнал «Фома». Православный журнал для сомневающихся. И знаете, что вот Владимир Гурголиков, заместитель главного редактора, был сегодня вместе с нами на Рубцовском костре. Еще хотела сказать слово Елене Соколовой. Она, вы знаете, у нас вообще... Не сможете? У нас есть еще москвичи, но они скромные, они молчат. Просто знаете, что с нами сегодня Елена Соколова из Москвы. А у нас еще и, кстати, Питер. Питер? Питер. А Питер-то чего? Питер. Молчите. Наш любимый. Санкт-Петербург. Рубцовский центр. Тамара Валентина Данилова, наш постояннейший из постояннейших гостей. Дорогих любимых. Мне хотелось бы несколько слов вернуться вот к теме китайской. Вот Веги уже про это знает, я ей рассказывала, но вот еще расскажу никольчанам. Здесь у Веги спрашивали, ну знают ли Рубцова в Китае, любят ли его. Так вот, моя дочка, она, будучи студенткой кафедры истории и культурологии Востока, какое-то время обучалась в Пекине. И когда наши студенты российские встречались с китайскими поэтами, то один из китайских поэтов, ну, конечно, мне не воспроизвести его фамилию, да, сказал, что он очень любит русскую литературу, и что вот раньше его любимый поэт был Сергей Есенин, но он недавно познакомился с творчеством другого поэта, но он забыл фамилию на тот момент.
Но когда начал рассказывать про его творчество, про его биографию, моя дочь все-таки, ну это моя дочь, так сказать, она ему подсказала: Николай Рубцов, да, он сказал: да, Николай Рубцов. И он сказал, что теперь это его самый любимый русский поэт. Конечно же, широкой публике в Китае имя Рубцова неизвестно, но надо сказать, как и зачастую и в Питере такое можно наблюдать. Ну и вот наш Рубцовский центр в Петербурге и Вологодское землячество, одна из наших основных направлений работы – это пропаганда достижений наших земляков, вологоджан, но в первую очередь Николая Рубцова. Почему мы всегда сюда приезжаем? Вот лично мне вот просто хочется пройти каждой трубкой, в которой ходил Николай Рубцов, побывать в каждом доме, где вот он был. Даже я не знаю, для чего это нужно, это как-то вот душа моя требует. Видимо, для того, чтобы лучше и глубже понять человека. И продолжая, поддерживая лейтмотив, заданный Галиной Алексеевной, люблю я деревню Николу. Вот мы всем никольчанам, всем участникам праздника заготовили такие ручки, вот на них строчки. Люблю я деревню Николу, где кончил начальную школу. Круто. Да, пожалуйста, мальчики, помогите их всем раздать, пожалуйста, раздайте. Там, наверное, не надо набраться отодвинуть, да? Это от имени Питерского Рубцовского центра. Поздравляем всех с сегодняшним праздником. Спасибо большое. И себе возьмите. А я хочу вас познакомить. Завтра идете в школу, кто не был. Юлия Алексеевна, покажись народу, а? Директор школы. Покажи, что там. Я хочу вас познакомить с Юлией Алексеевной, те, кто не знает. Внимание! Все уже отвлеклись, да? Это директор нашей школы Юлия Алексеевна Шадрина. Завтра будет принимать наших гостей у нас в школе. Ждем. Ну, пару слов скажите, Люсена. Во сколько? Завтра у нас в 10 часов. 10 часов. Все желающие могут приходить. Это наш самый надежный, можно сказать, партнер. Это наша школа. Мастер-класс будет? Мастер-класс будет? Мастер-класс будет. Там надо бы все распределять. Итак, процесс тушения происходит. А как вы думаете, испеклась ли картошка? Нет, наверное. Нет еще? Сгорела, наверное. Думаю.